наших депутатов Верховной Ради, а, так, Это все будет но я думаю, что постепенно-постепенно мы будем преодолеваем все проблемы. Это раз. Второе. Я бы очень хотела, чтобы не только вы были в этом проекте, не только наши дорогие ребята, замечательно новое поколение, но вот такая инициатива от нас идет, чтобы важно, чтобы такая инициатива шла еще от многих школ. Не только города, школ, но и других в конце мая уже патрульная полиция будет где-то около 29 городов, а центров, так что у нас такая возможность есть. Мы будем работать с родителями, с директорами, с учителями, потому что это важно. А когда по всей Украине уже будет проект community полиции как школьных директоров, тоже ваша идея очень важна. Я думаю, что даже а, представители не только подводной полиции, но и представители местной областной полиции, они должны даже сидеть вот на родительных собраниях, потому что там родители... Я тоже мать, я это тоже хорошо понимаю. А там родители обсуждают очень много проблем с, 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 с педагогами, с директорами. Так что я думаю, что вот активное взаимодействие с школами, с новым поколением полицейским, это очень важно. Еще вот я хочу, вот наши журналисты присутствуют здесь, в скором будущем мы будем мы начинаем новый проект, это клуб, так называемый клуб друзей национальной полиции Украины. И мы вот этот клуб разделим на несколько частей. Первая это правовая как бы, помощь, вторая это общественная помощь, третья вот, это работа с новым поколением. Так что вот всех, призываю всех журналистов, общественников, организаций, те, которые интересуются, чтобы найти клуб друзей национальной полиции Украины, больше у нас было взаимодействия, чтобы присоединиться соединились к нам а, и а, свои заявления, свои позиции, вот, чтобы они отправляли в, в аппарат главной в, в национальной полиции, это очень важно. А как только мы начинали работать, мы начали работать с цен для сообщества, чтобы первое это идентификация, которую общественность там реально присутствовала, да, там и. Адвокат, и так что я думаю, что то, что сейчас у нас есть, самое главное у в Украины, в нашей страны, это очень сильная общественность, это те люди, которые понимают будущее Украины, и это те люди, которые понимают, что новое поколение Украины, вот это новые политики, новые полицейские. И мы очень много говорим о том, что у нас не хватает политической элиты нормальные, да. Я думаю, что вот эти люди будем вкладывать, инвестировать всю нашу энергию и. Знания, то эти новые ребята, красивые, замечательные, они станут новой э, политической, не только политической Украины. Так что спасибо вам, дякую вам за ваш, за ваш труд. И э, дякую э, вам, что вы понимаете, вот чувствуете и понимаете, как вот представитель нашего поколения, нового поколения, что должен делать пациент и что должен делать должны делать родители и общество для того, чтобы у нас новое поколение чувствовало все правильно. Это очень важно. Спасибо а Дети, фотографии. Фотографии. Да. Да. вам. Спасибо. Дякую. Можно вопрос? СТБ диктантов. Мы сейчас передам. Давайте загальная фотография. Давайте фотографии. Да. потом я подойду к вам отдельно. Обязательно к СТБ подойдете. Да. Хорошо? Да. Конечно. Конечно. Спасибо. Давайте выставим